иду, распахнув свою душу ветрам, небесам и лесам. Я клятву свою не нарушу служить солнцеликим словам и кедром стоять в озарении, под снежником майским цвести на этом благословенном и милосердном пути. А женщина и март нерасторжимы, как в небе темном звездные огни. А женщина и март всегда любимы, друг другу очень нравятся они. Ах, женщина, весенняя, родная, ты празднично по улице идешь. Ты чуточку смешлива, ты шальная, движением каждым за собой зовешь. Ты хочешь удивлять и удивляться, ты чародейкой страсти, ты азарт. И надо этой страсти подчиняться, коль ты мужчина, синеглазый март. Спешите говорить «люблю». Я вас о том почти молю, а слово может промолчать, печальным камнем может стать, а может вербы расцвести, желанным другом стать в пути. Я слово нежное пою, спешите говорить «люблю». Смотрите, жалок и угрюм идет замкнувшийся молчун. Ни разу в этом мире грез «люблю тебя» не произнес. Теперь идет он в никуда. Такая в мире есть беда. Спешите говорить «люблю». Я вас о том почти молю. Ночь бессонная, ни звезды, и душа, словно ива стылая. Я прошу тебя, ты приди, моя девочка, моя милая. Как подснежник приди ко мне, удивляя апрельской свежестью. Трудно путнику по стерне вдаль идти против ветра и снежности. Трудно в жизни мне одному, а дорога такая скользкая, и, наверное, потому ошибался, родная, столько я. Буду искренним, сердце вот, белый парус над шаткой лодкою. В бурю ветром сдуло его, подружился я крепко с водкою. И не без душевных помех я покинул дорогу шальную. Слезы, слезы, мой первый снег, землю предков крепко целую. И сегодня пою опять свои песни от звонкой радости и за весны, и за тебя, что не знаешь ты горе сладость слабости. Те, которые я прошел, те, что в сердце зарубки оставили, ты приди же ко мне, хорошо, белым утром с лучами алыми.